Всем привет! С вами снова я, Баранов Антон Синица, и это мое очередное видео освоения нового навыка. Вот так. После предыдущего видео, после рисования, я решил взять небольшую паузу, чуть-чуть отдохнуть. Потом решил, почему бы в качестве очередного умения, которое я буду изучать, не взять что-то совсем простое, вот вообще элементарное. И мой выбор пал на свист. Свист это что-то базовое, что-то элементарное, как будто бы. Это не что-то, чего люди изучают годами. Дети умеют свистеть. Я помню в детстве мои одноклассники, одногодки все умели свистеть. Ну не все, но многие умели свистеть, а я никогда не умел. Но я думал, что это нормально. Кто-то умеет, кто-то нет. И если я захочу, я спокойно этому научусь. Я просто не хотел. И вот сейчас я решил этому научиться. Думал, сейчас пару тренировок и все будет окей. Но нет, я ошибался. Сказать честно, начал я свои тренировки лениво, без особого усердия. Думал, пустяки же, свист, легко научусь. А если не научусь, то я же начал несерьезно. Вот сейчас я начну серьезно, и тогда точно научусь. Вот так я думал. Все будет, но не сразу. Надо лишь серьезно начать, а я пока серьезно не начал. И как-то этот период затянулся. Я подумал, все, хватит халтурить, берусь за дело серьезно, и все равно тишина. Ну, точнее, не тишина, а нет звука, нет. Как бы я ни старался, как бы я ни пытался, уже по-серьезному, все равно получалось сплошное. Обучалки только путали. Вот так смотришь какую-нибудь обучалку, там говорится, для хорошего свиста надо прижать верхнюю и нижнюю губу к верхним и нижним зубам соответственно. Прижать сильно. И это делаю, пробую свистеть, что-то похожее на свист получается. Да, не в 100% случаев, но достаточно приемлемо. Я радуюсь, ложусь спать, на следующий день пробую опять по этой же методике. Свиста никакого. Вот это вот снова. Странно, смотрю в новую обучалку, в новой обучалке говорится, мол, поднимите кончик языка к верхним зубам. Я это делаю, снова получается что-то похожее на свист, я снова радуюсь, а на следующий день просыпаюсь, пробую этим же способом посвистеть, и снова ерунда какая-то. И так каждый раз, день за днем. Это уже даже не то, что не прикольно, это уже странновато. И вот спустя множество дней, спустя реально множество дней, я нашел такое решение, такую конфигурацию рта, которая позволила мне свистеть. Важная пометка: здесь и далее звук свиста может отображаться не совсем корректно через камеру, через микрофон. И вам, кто смотрит это видео, может казаться, что свиста нет, но на самом деле он есть. Честно. Для меня это сработало так. Язык, вот эта вот штука, должна занимать как можно меньше места в пространстве твоего рта. То есть не только кончик должен закругляться и становиться узким, но и весь язык на всем его протяжении, начиная с основания, должен быть как можно уже. И тогда, лично для меня, получается свист. Вот так. И еще один важный момент, действительно важный, это то, что губы, вот эти вот штуки, должны быть влажные. Сухими губами особого свиста не достигнешь, хотя достигнешь, но влажными это гораздо легче, особенно когда учишься. Забавно, кстати, что тут сработала история, которая была раньше, только ровно наоборот. То есть я научился свистеть, на следующий день все проверил, все работает, я все так же свищу, я рад, у меня получилось. И спустя пару дней, когда я уже понял идею, понял концепцию, просто тренировал, я понял, что уже могу свистеть и при других вариациях расположения губ и языка относительно зубов, относительно друг друга. То есть сама идея уже понята, а потому легче уже свистеть в других условиях. То есть, например, широким языком. Все получается. Забавно. И вот в итоге я научился свистеть.
Не сразу, не быстро, но научился. И это на самом деле поломало всякие ожидания от данного навыка, данного умения. Потому что вот тоже рисование, казалось бы, рисование сложно, но оно далось хороший результат, хороший, уже сразу же. Прям я начал рисовать, получил хорошие, удовлетворяющие меня результаты. А тут до получения не то что хороших, до получения первых результатов ушло несколько недель. Несколько недель до того, чтобы просто научиться хоть как-то воспроизводить свист. И это поломало всякие ожидания. И я понял, что разные навыки даются людям по-разному. Для кого-то это может быть ерунда. Для кого-то самый настоящий челлендж. Вот это даже свист. Многие скажут, что это вообще пустяк. Они умеют его с детства, даже не пытались, даже не учились. И так, скорее всего, и есть. А для меня это заняло столько времени. Бывает же? Бывает. Но есть одна формула, которая работает всегда. Если ты не сдаешься после первых неудач, если ты не сдаешься после вторых неудач, третьих, четвертых, пятых, десятых, двадцатых, если после всей этой череды неудач ты не сдался, а пробуешь снова и снова и снова и снова, то все получится. У тебя все получится. И получилось и у меня. Я научился свистеть. Очередной навык освоен. Спасибо вам за просмотры, за лайки, за поддержку. Подписывайтесь, чтобы не пропустить мои новые попытки изучить что-то еще. И до скорого. С вами был Антон Синица. Пока-пока.